Ребят, всем привет! Сейчас я начинаю снимать влог. Наши каникулы. Да, наши каникулы в Австрии будут проходить. И сейчас мы собираем чемоданы. У нас там просто полный вот такой хаос. Поэтому я снимаю сейчас уже у нас около 11 часов вечера. Вот, и мы пакуемся. Приблизительно вот так у нас сейчас тут все выглядит. Да, тут вот у нас косметички, купальники, 2 чемодана. Это ручная кладь, да, потому что у нас без багажа билеты. Вот, эту сумка, скорее всего, мы тоже возьмем, так как у нас может быть 3 багажа. Ну, 3 ручные клады большие. Еще помимо этого у нас будут у каждого по рюкзаку. Да, и мы летим в Вену. Хотя я говорила, что в Австрию, но конкретно в Вену, да. Вот, тот чемодан уже наполовину запакован. Там именно мои вещи и Иринины. Вот здесь вот у нас в этой части чемодана лежат ботинки, будут лежать, по крайней мере, и продукты некоторые вот так, чуть-чуть прям, совсем просто на там, первый день, потому что мы прилетим вечером. И здесь вот у меня лежит такая классная штука, короче, чехол на мой желтый чемодан с футболом, с чемпионатом мира по футболу. И этот чемодан мы еще не паковали, но скоро начнем. Ну вот, по сути, как-то так. Здесь еще одежда, которая будет забыла показать. Сейчас мы будем взвешивать еще чемодан на весах и буду показывать каждого вес, так как максимум на вот эту вот ручную кладь, именно которая большим чемоданом, 8 килограмм. Ну и, по сути, каждая маленькая тоже, но она считается как дамская сумочка. Ну, ничего себе такая большая, но это допустимо. Там еще компьютеры можно параллельно брать, это тоже будет не считаться ручной кладью и многое другое. Вот, я сейчас включила весы. И сейчас буду класть чемодан на весь. Что у нас получается? Ровно 6 килограмм. Еще 2 килограмма как раз таки у нас вот это будет делать. Нормально. Мы почти все упаковали. Наступил уже 25 марта. Сейчас покажу. Вот. 0,39. Уже все спят. Мама бронирует нам места. Вот один чемодан. Сумка пустая. Мы, наверное, просто так забывать. Всем доброе утро. Мы уже проснулись. Сейчас 9 часов утра. Идем кушать и будем выезжать. Спешим и садимся в машину наконец-то. Такое легкое руководство. Мы забрали вещи, из машины выгрузились и идем в самый аэропортик. Все, уже в аэропорту. Идем на точке регистрации. Все, ребят, наконец-то пошли с контроля. Очень быстро их раз прошли, без всяких задержек. И оказались уже в дьюти-фри, аэропорт полностью пустой вообще. Просто мы подходили и везде сразу же прям вообще без очереди. Так что нам было раз очень повезло. Дьюти-фри, тут много разных конфет. Мне очень хочется вот такую пачку мармеладок. Хочу, чтобы мне ее купили. Также еще очень прикольная штука. Ну, как прикольная. По объему такая прикольная штука. Здесь очень много разных конфет. Здесь вот чупа-чупс, ментос, фрутелла. Сейчас зашли в дьюти-фри. Да. Конфетки какие-нибудь прикупим. Потом сувенирчики нам там просили люди, к которым мы летим. Вот там Ирина выбирает себе конфетушки. Сейчас уже понюхали ароматы, которые хотели. И скоро будем выходить. Так мы вышли из магазина Duty Free и купили там мне мармеладки Хариба, Тане шоколадные конфеты и там мама еще что-то купила. Сейчас у нас будет еще есть время, чтобы мы успели погулять, так будем ждать, потом снимем посадку. И так, в общем. Уже нормально, да, потому что рыночная цена тут 85-86, она как бы, ну, нормально. Вот.
Ну все, мы уже почти будем сейчас идти на посадку, взлетать. Вот. Но сейчас пока что еще сидим в зоне duty free. Сейчас посмотрим курасанчики. Нас задерживают рейс, и нам нужно будет идти к другому выходу. Сейчас у нас должен был быть 7-й, а будет 12-й. Вот, видите? Сейчас покажу вам наш вылет. Вот был Вена 15:40. Вот она прям Вена. Вот она. Вот, задержится до 15:55. Ну, конечно, не сильная задержка, но все же. Поменяем выход. Все, мы взяли вещицы. Так, у нас просто в инстаграме фотографии отмечаются. Вот, и все, идем на посадочку. Объявили, уже очередь стоит. Удачного нам полета. Все, идем уже в самолет по трапу. Очень повезло в этот раз, потому что не на автобусе. Что, ты не хочешь снимать? Нет, давай, Ирина, что? Ирина? Я не фотографирую, я снимаю. Не для влога. Короче, мы уже сели в самолет. Майя Стрелян называется. Ой, не Майя Стрелян, Майя Астриан. Короче, очень классный самолет, на самом деле. Здесь широкие такие сиденья. Да? Даже мама, наверное, Also einen schönen Nachmittag, meine Zeit wird 2 Stunden und 35 Minuten betragen. Ich möchte alle Gäste unseres Darlehenspartner recht herzlich an Bord begrüßen. Mein Name ist Christian Rabeck und für mein Team auf mich ist Ihre Sicherheit sehr wichtig. Ich darf sehr zu bitten, sich nach, wir werden Sie auch in Kürze mit den internationalen Sicherheitsbestimmungen vertraut machen, Rückschneiden und angenehmen Flug. After again, ladies and gentlemen, documents are rules associated with the is on the answer bus powers and 35 minutes. Those would like to welcome all passengers of our Starlines partners. My name is Christian Rabeck. Нам принесли покушать. Вот макарошки с томатом. Еще какой-то десертик. Понимаете, как это вкусно. Булочка. Я просто уже прикусила ее. И сейчас дадут попить. Мы уже покушали. Да, тут давалось вино. Мама его взяла, конечно же. Кстати, это очень редко уже осталось в самолетах, где дают и полноценно кормят, на самом деле. Не то, что там бутерброд, знаете, какой-то просто вообще сухой. Да, очень вкусно. Этот ягодный мусс тоже был очень классный. Вот, и на выбор там кола, соки различные и вот спиртные напитки. Сейчас покажу немножко, что у нас за окном. Мы прилетели. Прилетели. Мы прилетели на родину. Вот сюда. Все, мы вышли из самолета. Здесь у нас тоже по трапу мы пойдем. Потом мы идут, что пойдем. Здесь мама с Ириной, они там еще не вышли. Немного пасмурно сейчас. Там приземлилась была тряска, но на самом деле было очень прикольно. Это, скорее всего, из-за ветра, потому что у нас очень сильные ветры. Будьте готовы к этому, если полетите. Чистенький, новенький еще. Он, кстати, отличается очень от наших московских. Такой весь стеклянный. Ну и сейчас вам все покажу. Большая здесь очередь, то все увидим. Главное, нам не надо получать багаж, потому что я уже, наверное, говорила, то, что мы без багажа, а только с ручной кладью. Вот, и там небольшая такая очередь. Мы прошли паспортный контроль, все. Сейчас будем выходить, нас уже ждет человек. Вот такой вот аэропортик. Если я вам буду его еще снимать, когда мы будем улетать, понятное дело, будет поинтереснее, там duty free, все такое. Сейчас поедем на, ну не эскалаторе, а это как по-другому называется, который вдоль, короче. Упала. Короче, это, ну вот, типа, знаете, у детей есть такие каталки? Сумасшедшие российские блогеры пытаются на чемоданах. Шик. Ой, ё. Так, шикарный фончик. Тут такое мороженка классная. Картина.
Еще какие-то картинки мужчины. Это переливашки. Ну там типа, знаете, с одной стороны красный, с другой синий. Здесь груша. Лицо, ребят, это как наш историк. Кто знает, о чем я? Лайк. Смотрите. Такие картинки. А вот здесь смотрите тоже. Опс. И часики. Ну все, догоняем. Мы прошли наконец-то коридоры все. И сейчас двигаемся к выходу. Здесь очень много различных табличек. Вот люди получают свои вещи, но нам их не надо получать. Пошли. Сейчас выходим из аэропорта. Здесь всякие магазинчики. Вот сюда нам нужно сейчас зайти в табачную. Здесь сейчас билетики. Прямо из метро есть выход. Ой, из аэропорта есть выход прямо в метро. И вот на поезд. Очень классно. Все для людей. Такая статуэточка с подсветкой. Просто миленько. О, мы вышли из австрийского аэропорта. Австрийский воздух. И ветер, да, конечно же. Все, мы приехали к нашему отелю. Он Ибис, это сетка отелей. Сейчас войдем, сделаю обзорчик на номер. Но обзорчик будет в следующем влоге, так что смотрите. Ну а на этом наш влог заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы пошли гулять. И нашу прогулку вы увидите уже в следующем влоге. Всем пока-пока!